Сьогодні нікого не треба переконувати, що якість навчання це головний чинник, який набуває зараз все більшого значення не тільки для розвитку освіти, а й для усіх галузей економіки. Це добре розуміють професіонали. Якщо вот, вектор, по якому Україна, в Европу, То, в общем-то, качество образування в Україні має відповідати європейським і мировим стандартам. И естественно, что мы не можем как бы, оказаться в стороне от этих процессов, поэтому один из важных моментов, который определяет качество, это включение студентов в научно-исследовательскую деятельность, с тем, чтобы мы имели возможность коррелировать, видеть друг друга сколько а, наши преподаватели должны иметь возможность стажироваться в европейских и американских университетах, и наоборот, американские и европейские профессора а, должны иметь возможность принимать участие в работе нашего университета. Тогда, в общем-то, происходит естественная интеграция, в рамках которой, в общем-то, а, мы видим друг друга, понимаем у кого какие стандарты, а, где мы лучше, где мы хуже, что следует подтянуть, что необходимо изменить. Также немаловажным, конечно же, моментом определяющим качество это являются вот такие корреспондентские, хорошие, плотные отношения с рынком труда. Поскольку, если мы, в общем-то, ну вот, принимаем человека да, к себе в университет, и ему сегодня рынок труда, скажем, готов заплатить 700 гривен зарплаты, а на выходе рынок труда ему готов заплатить в 2000 гривен, это означает, что, скажем, мы увеличили стоимость, ну, с учетом инфляции, конечно, которая у нас происходит, мы увеличили стоимость этого человека, скажем, в три раза. И это понятно, значит, университет работает достаточно эффективно. Скажем, не по всем специальностям, не по всем направлениям. Это естественно, я условно говорю, но однозначно университет должен менять стоимость человека. Стоимость человека в широком смысле этого слова. Он должен приобрести новые знания, умения, навыки, он должен сформировать основу для движения, для... Улучшение своей профессиональной карьеры жизненного успеха это очень важно. поэтому не все определяется деньгами, но это тоже вещь это инструмент, который позволяет проводить такие измерения. И все это вот я сказал о трех основных вещах как раз и определяет соответствующее качество образования. Так, у Херсонському державному університеті переконані, що підвали для успішної діяльності треба закладати саме у навчальному закладі. Тому тут роблять усе, аби у студентів була мотивація для хорошого навчання. Наш університет, Херсонський державний університет, однозначно проводить роботу по всім направленням. Ми обезпечуємо можливості для наших студентів, щоб вони проходили стажировку за пределами нашого університету. І, це і, і як полічним. аспектам, так и по аспектам, которые обеспечит университет, так скажем, по проекте ⁇ Темпу Стасис ⁇ который вот сейчас мы заканчиваем с университетом ницце сефия и университетом ⁇ Глазго-Каледония ⁇ Три наших студента стажировалось там. Более того, вот я сейчас вернулся из командировки, был в университете ⁇ Глазго-Каледония ⁇ Наш студент вот Игорь Блинов который закончил информатику, стал магистром, ему дают возможность за деньги шотландского правительства продолжить обучение и получить, ну, по нашему кандидату наук, по их PHD, по компьютер сайенс получить в университете Глазго, Каледония. Мы провели переговоры, которые позволяют нам однозначно, вот я встречался с проектором по международным связям университета Глазго, Каледония, они однозначно готовы, видя тот высокий уровень, который существует у нас в университете, скажем, по Алене Надеевой и по вот, Игорю Блинову, они однозначно подписывают договор, который позволит их профессорам читать здесь, нашим там, и точно так же проводить обмен студентами. И это все определяет соответствующее качество. Нам приятно, что у нас нет проблем, например, с распределением студентов. Скажем, по многим специальностям у нас, наоборот, происходит нехватка. По многим специальностям, включая, конечно же, и учительские специальности. И это говорит о том, что наши специалисты на расхват. Ну, а раз на расхват, значит, в общем-то, качество поддерживается высокое. Скажем, по информатике, я скажу так, что все студенты, которые у нас ну, учатся на 4 и выше, у них нет проблем с работой. Более того, многие из них работают уже в текущий момент времени. Причем работают не только на херсонские компании, а работает и на иностранные компании. Соответственно, они не происходит миграции мозгов, они не выезжают за пределы Херсона, Херсонской области, они работают здесь, они получают из-за рубежа деньги, эти деньги остаются здесь, и это очень важно для того, чтобы мы меняли свое лицо. Поэтому я, например, считаю, что вот, фундаментальный аспект подготовки специалистов в нашем университете, прикладной аспект дает возможность говорить о том, что мы, в стараемся поддерживать качество нашего образования на достаточно высоком уровне. Нынешняя вступная кампания, как и новые подходы вступу до высших, тоже открыли много возможностей. Ну, я хочу сказать совершенно необычную вещь. Я честно скажу, я ее прогнозировал. Не все как бы были согласны с этой точки зрения. Но скажу такую вещь. Он перевернул пирамидку. То есть те дети, которые имели деньги, но имели плохие знания, используя разные схемы, я не хочу говорить нехороших слов, поступали, да, а те дети, которые имели мозги, имели образование, но не имели денег, в общем-то, оставались за бортом, а на контрактном обучении не могли учиться. Так вот, смотрите, что произошло. Сегодня, когда независимое внешнее тестирование прошло, все детки выстроились по рейтингу. В результате к нам зашли, вот я горжусь, например, на информатику зашла девочка, у которой 391 балл из 400. Она никуда не уехала, она пришла на информатику. То есть, вот, скажем, средний балл у меня по информатике 182,5. То есть умные дети зашли, не надо никому платить, без коррупции, без взяток, они поступили. А все, кто, ну, извините, меня, как говорится, не дотянул или плохо учился по каким-то соображениям привлекает родителей, родственников, и те оплачивают их контрактное обучение. Я скажу такую вещь. У нас в этом году контрактников пришло больше в полтора раза, чем в самый рекордный год, 2006. В 2006 году у нас было очень много контрактников, вот на бюджет поступило более чем 426 человек по-моему, где-то вот такой район. А в этом году у нас почти 500 человек заходит на контрактное, только по стационару и плюс по заочникам, да плюс те, кто поступает к нам с четвертого э, курса после бакалавратуры, поступает на и магистратуру. То есть в целом почти в полтора раза у нас результаты лучше, чем в 2006 году. Я скажу такую вещь. Я сейчас вот провел анализ, вижу, да, вот у меня по математике, те, что зашли, 182,5, это то есть выше пятерки. Значит, мы нормально провели ребята с Фетела, ребята с нашего академического лицея, да, ребята с хороших школ, они остались у нас здесь на информатике, значит, в общем-то, ну, дети видят, что и здесь можно в Херсоне получать образование, и это очень важно. Наше руководство, я имею в виду не университетское, я имею в виду э, руководство и города, и области, должно понимать, что чем больше мы оставим умных детей здесь, тем больше они будут э, создавать ценности здесь, на территории региона. И это колоссальный хороший способ вот стратегического развития Херсона и Херсонской области. Больше умных детей, больше умных специалистов, больше создания знаний, больше привлечения капитала при минимальной себестоимости.